И хаймайдон, с вами Андрагон. И сегодня я хотел бы показать вам видео про грим. Ну, наверное, я вам покажу сразу грим, какой у меня. Я хотел бы вам доказать, что а, не важно, сколько у вас красок, главное на то, сколько у вас воображения. Вот. В принципе, у меня только три краски: а, синий, белый, красный. Ну, похоже на русский флаг, да. Но я буду делать другой рисунок. Для этого нам понадобится ну, аквагрим сам, кисточки, которые есть в аквагриме. Раз кисть, два. Вода, чтобы смывать краску с кистей. Ну и зеркальце, если вы хотите себе делать. И вот я посмотрела немного некоторые гримы, э, и я посмотрела, как намазывать правильно, так, вот, и, например, я хочу сделать себе бабочку, да, а давайте приступим, возьму-ка я эту кисть осталось все давайте приступим смою с нее краску просто я уже пользовалась ей ту, вы сам... ой так. и для начала я хотел бы воспользоваться синим например Может я не особо хорошо снимаю, но я пытаюсь по крайней мере. Освещение так не особо, видите, да? Ой. А, кстати, еще нам понадобится тряпочка, чтобы, если у вас не получилось, ну, стереть это а, с лица отложим пока ее, потому что пока я еще ничего не сделала. Ох, ужас! У меня полоска. По-моему, это не похоже на бабочку. Как вы думаете? Ладно, продолжу. Посмотрим, какой у меня шедевр получится. М -м да уж. Как вам? Ужасно, по-моему. Ну, не знаю, судить не мне, а вам. Конечно. Конечно, я хотела не бабочку себе, а зомби, но, как я поняла, мне не хватает зеленого. Проводим глаза на черту. Конечно, вы себе сами придумываете рисунок и все такое. зеркальце у меня маленькое, обыкновенненькое. Ну. По-моему... Видите? Надеюсь, вам видно. О. Поэтому тряпочка очень важна. Что мы с вами проводим целые эксперименты. Блин, это разве нормально одна тут? Ну ладно, ладно. Допустим, я пока просто пробую, пытаюсь, учусь. Я еще не мастер, конечно. В принципе, мне и не надо быть мастером, потому что я и не хочу им стать. Просто для серия. Какие-то у бабочки странные крылья. намного лучше да? или не намного она а мало но... сейчас давайте приступим дальше теперь возьму немного красного будет странная бабочка конечно но хотел что вот так вот показать. Ох, ничего не видно. Ну, наверное, идем правильно. а где в глаз попался? Ох, теперь я останусь без глаза. А, нет, все нормально. Давайте будем делать все быстрее, а то нам прям не хватит просто. но может это не бабочка будет но я пока тренируюсь и берем теперь белый лайт или же белый будет у нас на кра... концах краях Да. А вообще неплохо. Правда, теперь у меня глаза окаменели ну, ничего. М да. Ну, я знаю, как исправить ситуацию. Сейчас. Так-то. Так почти. ну так что? как я вот. так. я не знаю, как у меня получилось не знаю, уж, как вы думаете, красиво или нет. Сейчас посмотрю, что лучше. По-моему, неплохо. А как вам? Ну, так вот. И я уже отмыл лицо свое, как видите. А, судить вам, как получилось, хорошо или плохо. А, если вам понравилось, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. С вами была Эндрага. А, и кстати... В описании будет ссылочка на мою группу ВКонтакте. А также... Я забыла, что хотела сказать. А, и, короче, если вам понравилось, напишите еще в комментарии, что вы думаете, продолжают ли такие выпуски или нет. С вами был Драгон. Спасибо. Пока.